Путин проводит нараду в сауне. Ну, дуже у вузькому колі. Лише самі близькі. Путин. Ну, вот и свершилось. Конечно, не за три дня, не за месяц и не за год. Было непросто. А все-таки освободили мы Украину, а? Ха -ха -ха. От этого, как его, от нацизма. Я поднимаю этот бокал за всех вас, Сволочей, упырей, лизоблюдов, приспособленцев, жополизов, стукачей. Больше вы мне не нужны. Дальше я справлюсь один. Дональд Трамп. Дальше сами справитесь. Путин. А как же. Мы русские никогда не останавливаемся на достигнутом. У меня сейчас под ружьем полмиллионная армия злых украинцев которых кинул Запад. Думаю, что Новый год мы с фрау Меркель будем встречать в Лиссабоне. Вы, господа, не приглашены. Вас, мистер Трамп, я попрошу сейчас, без проволочек, переписать все ваши активы на мою старшую дочь. Если не хотите, чтобы вас съели свиньи. Вы, мистер Маск, подарите все свои заводы Тесла Мои младшенькой дочурке, если не хотите, чтобы я подзарядил вас, как электромобиль. А, -а, а, Добчинский и Бобчинский, в смысле Шольц и Макрон. Шольца расстрелять, как они нас расстреливали в 1941 году. А французы отрубите голову гильотиной, как они отрубали головы революционерам. Это тебе сволочь за парижскую коммуну. Путин до да Меркель. А это что за парнишка? Меркель. А это президент Польши. Он за Львовом приехал. Путин. А, -а, а на польский глядят, как в афишу Коза, на польский выпячивают глаза. Кто ты такой? И это что за географические новости? Да я все ваше правительство на тот цвет отправил. А вы мне даже ноту не предъявили. Сыкуны. Все ваше НАТО сыкуны. Ну, может, кроме Турции. Львов захотел. Дайте ему каждый по пендалю. И чтобы я его здесь больше не видел. Ангела. Песня ты моя не спетая. Давай покатаемся. На Тесле. Карету мне! Карету! Владимир Владимирович! Вла Владимир Владимирович! Проснитесь, Владимир Владимирович! Путин! Лукашенко! Лукашенко! Так точно я, ваш верный оруженосец, просили вас потуропить через час ваш рейс в Гаагу. Путин. А теперь какого черта от меня нужно? Тебе как будто не трогают, Лукашенко. Так с вами закончат и за меня возьмутся. А в России уже создан комитет временного правительства. Потому что голод и разруха как в 17-м. А если еще мои неуплаченные векселя Газпрома найдут, Беларусь 30 лет за газ не платила. Получается, что даже нерожденные белорусы за газ Газпрому должны. А к вам я привык. Мы столько лет вместе. А? Владимир Владимирович, вы только подгузник снимите. Все-таки Гаага. Ну то как? Владимир Владимирович, а я не подведу. И часы свои снимите и спрячьте. Потому что в тюрьме не говорят, в татуировках у вас эти часы отнимут. Я в кино видел. А на эти часы можно купить всю Прибалтику вместе с Калининградом. Путин снимает из руки годинник и отдает Лукашенкові. На, спрячь, Лукашенко. Ну и где же мне спрятать эти часы? Но Владимир Владимирович, mm <sighs>